Едем, я Стивену рассказываю за ваши комментарии, что вы ну, вот, обосрали, короче, эту столовку, что мы были. Что, ну, в общем, это это не ресторан, что это столовка, что там шумно, большие порции, грязные тарелки. И что ресторан – это особая атмосфера, ну, говорю, понятие моих украинцев. Где, говорю, горят свечи, и ты пинцетиком кушаешь две травки с большой тарелки. Вот это ну, в понятии украинцев э -э, ресторан. А Стивен рассказывает, что он тоже когда-то говорит, я пошел в такой ресторан, кто-то там раз, мероприятие было, кто-то их пригласил, там все гости пришли и тоже ели пинцетом две травки с тарелки. Ну, и там рождения в гости. А потом, говорит, вышли, все гости с этого ресторана, с этого дня рождения, и все дружно пришли в Макдональдс жрать. Понимаете, американцы ходят вот эти, как вы называете рестораны, они они ресторанами все называют. И даже Макдональдс называется рестораном. Они туда ходят просто поисты Вы не понимаете, у вас еще сложилось какое-то такое впечатление, что ресторан, что блядь ходить раз в, там в полгода поклювать, повыпендриваться. И точно надо пожрать перед рестораном, чтобы ну, чтоб ты ну, там типа с голоду не нагреб чего здорового. Боже мой, какие кладбища проезжаем. Вы поймите, что в Америке проще люди живут. Они туда идут жрать, просто жрать, набить желудок. Ты какой боевик. Дай ему слушать. И коротенький, будем мы, не будем мы, не ходить уже, высокий, черненький. Мы на заправке. Вот так просто девочка это облагородила. И вот так у меня стрижечка покрасили, очень долго занимались покраской, девочка дуже толкова в этом, в колористике. Волос очень классный. Помните, я вам рассказывала, что когда я это красилась у своего парикмахера в Лас-Вегасе, то я выходила и чувствовала, что мой волос пустой. Он так у меня, как пушочек, вот так электролизовался. И так его так трогаешь, а он какой-то вообще какой-то, ну, какой-то ниякий. Сейчас нема такого. Все раз я чувствую свой волос, он у меня какой-то такой напитанный. Она мне там какие-то два или три этапа, что сначала одно, то другое, то третье. Напитала, напитала, и он у меня такой живой, девочки, настоящий. Даже я бы не сказала, что я бандинка. Еще вот тут лака сверху. то вот, вот такое. Вот так вот. Буду трошки отращивать, наверное, да? <laughs> ну, не, не то, что прям там, что я... Не косыш отращивать, а трошки так, чтобы подлиннейше. Вот это мне нравится штука заложить за ушко. Я хотела выбривать вообще. Но... Маша меня отговорила, говорит, за этим выбритым виском нужно ухаживать, ну я знаю, я понимаю, но мне так хотелось, а теперь я не жалею, что она меня, короче, отговорила, потому что я за ушко залажу и получаю тот же эффект, который я хотела. Все, Стивен, Так, чулочку поставили, чулочка вообще, ну, такая длинная, мы оставили там чуть-чуть в ней, как-то отровняла и все. Чулочка то сама, просто поставили так по-красивому.